Как вписывается план Столтенберга, который он предложил в феврале 2009 года, в по, по позицию Норвегии, так как она является членом НАТО, мы знаем, И план Столтенберга относительно формирования социальных сил безопасности в Арктическом регионе. Да, спасибо. А, естественно, немаловажным аспектом борьбы за Арктику является военно-политический аспект. И ведь в случае расширения границ экономической зоны Норвегии в Арктике в трех зонах в Северном Ледовитом океане, в Баренцевом Норвежском морях расширяется и зона операционных действий Объединенных Вооруженных Сил НАТО. Это означает фактический отказ от признанных мировым сообществом границ зон... ОВС НАТО, которые были установлены договорами еще в 1949-1953 годах, и которые в Северной Норвегии не выходили за пределы норвежских территориальных вод, что предоставляется возможно сейчас.